Здравствуйте, мои дорогие друзья! Сегодня мы с вами будем плести вот такое вот интересное колье. Придется оно довольно сложно, это довольно-таки кропотливая работа, но я уверена, что у вас абсолютно все получится. Для его плетения нам необходим будет бисер двух цветов. Я использовала чешский бисер 10 размера, в моем случае это белый и золотой бисер, а также вот эти вот бусины 2 мм. Также нам еще необходимо будет застежечка и огромное-огромное количество терпения. Так что, друзья, запасайтесь терпением и давайте будем приступать непосредственно к нашему уроку. Итак, мои дорогие друзья, вот это тот материал, который нам будет необходим с вами. Я использовала бисер, чешский, золотой, а также белый. Белый у меня идет как цвет основания, а золотой идет в серединках. А дальше нам необходимо будут еще бусины вот такие вот. Это у меня бусины размера, по-моему, 2 мм. И застерочка у меня, она вот такая вот, двойная. А, собственно, вот это все. А, еще очень важный момент. Это украшение мы делаем на нейлоновой нитке. Я делаю на нейлоновой, но если у вас есть там капроновые или просто вот эти вот бисерные нити, которые продаются в магазинах, они тоже полностью подходят. Так что, друзья, давайте будем приступать к плетению. Так, друзья, в самом начале нам необходимо набрать одну бисеринку и завязать на ней узелочек. Это будет так называемая узелковая бисеринка. Вот у нас она набрана, и вот таким вот образом мы завязываем на ней узелочек. После узелочка нам необходимо оставить сантиметров 10-15 ниточки. Для чего это необходимо? Это необходимо для того, чтобы потом на вот этот вот оставшийся край мы могли спокойно пришить застежечку, чтобы нам не надо было довязывать ниточку дополнительно. После того, как мы сделали узелковую бисеринку, нам необходимо сделать первый набор. Первый набор у нас состоит из кроме первой узелковой бисеринки нам необходимо набрать еще 7 белых бисеринок 3 бисеринки золотых а также 10 бисеринок белого цвета что мы делаем после этого поворачиваем работу вот так чтобы нам удобно было ее держать после чего мы проходим иголочкой первую бисеринку мы пропускаем а через вторую и третью проходим иголочкой по направлению кверху. Вот таким вот образом. Дальше нам необходимо набрать 4 бисеринки белого цвета. Раз, два, три, четыре. И пройти иголочкой. Смотрите, отсчитываем сверху 2 бисеринки беленьких после золотых, те, которые идут, и в третью по направлению кверху проходим иголочкой. Вот так. Прошли. Дальше мы набираем три бисеринки золотистых. Вот. И проходим иголочкой в среднюю золотую, то есть в вторую бисеринку золотого цвета. По направлению кверху. Вот так вот. Прошлись. После этого мы набираем одну бисеринку золотую и две бисеринки белого цвета. Отсчитываем две бисеринки белых после золотых и в третью белую по направлению к верху мы проходим иголочкой. Вот таким вот образом. Вот что у нас с вами должно получиться. Дальше мы набираем 4 бисеринки белого цвета. И проходим иголочкой в узелковую бисеринку. Прошли. Вот так. Вот что у нас получилось. Теперь нам необходимо пройти иголочкой через две бисеринки. Смотрите, ту бисеринку, с которой выходит ниточка, мы не трогаем через следующую, вторую и третью мы проходим иголочкой по направлению к себе. Вот так вот. После чего набираем 4 бисеринки белого цвета. Вот так вот. И проходим иголочкой через белую бисеринку, вот эту, первую, которая находится над золотым, по направлению к себе. Прошли, Волочка. Дальше нам необходимо набрать две бисеринки белого цвета и одну бисеринку золотую. И смотрите, тут у нас есть шаг по три, который мы делали, делали который состоит из трех золотых бисеринок. После, сейчас мы с вами в среднюю с этих золотых проходим иголочкой по направлению к себе. Вот таким вот образом. Вот что у нас с вами должно получиться. Вот так. Теперь нам необходимо набрать одну бисеринку золотую и две бисеринки белых. Вот. И иголочкой мы проходим, смотрите, в вторую бисеринку. Вот тут у нас есть, смотрите, вот золотая. После нее идет вот эта вот бисеринка, в которой соединены две стороны. Дальше отчисляем вторую, третью. И вот в эту третью мы проходим иголочкой по направлению к себе. Вот так вот. Дальше мы набираем 4 бисеринки белого цвета. Вот. И проходим иголочкой вот в эту уголковую бисеринку, которая у нас тут была одинокая. Вот так. Дальше мы снова набираем 4 белых бисеринки. Вот они у нас. Подтягиваем их к работе. Вот так. И проходим иголочкой. Смотрите, первую мы отсовываем в сторону а через вторую и третью мы проходим иголочкой по направлению кверху, вот так, набираем 4 бисеринки белого цвета, вот, и проходим иголочкой, смотрите, 2 пропускаем, в третью, вот так вот, по направлению кверху проходим иголочкой, но, друзья мои, теперь очень интересный момент. Вот тут мы будем делать сейчас эти наши окошечки, которые а, есть в нашем украшении. Для этого нам необходимо вывести ниточку прямо перед золотистой виселинкой. То есть мы должны пройти через вот эти вот все белые виселинки до золотой. Вот так. Вот, вот так вот так. Дальше. Видите, вот у нас ниточка выходит с последней белой перед золотистой. Дальше мы набираем 3 бисеринки белых. И проходим иголочкой в первую, золотую, в первую белую после золотых. И тут мы сейчас будем делать второй, второе окошечко. Поэтому нам необходимо вывести ниточку с вот этой вот бисеринки. То есть мы проходим иголочкой через все бисеринки. Вот так вот, вот так вот, до вот этого края идет. Одна бисеринка у нас тут посередине должна оставаться. Вот так. Вышли. Теперь нам необходимо набрать одну бисеринку золотую и 7 бисеринок белого цвета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот. И проходим иголочкой в среднюю из тех трех бисеринок, которые мы только что набираем. Вот так. Проходим по направлению к себе. Дальше мы снова набираем 7 бисеринок белого цвета. Вот и проходим иголочкой смотрите первую вот тут пропускаем во вторую по направлению к себе проходим иголочкой вот так после чего набираем 4 белых бисеринки вот они у меня и проходим иголочкой вот в этот вот уголочек наш который тут одна бисеринка была одна одинокая вот так Теперь ту бисеринку, с которой выходит ниточка. Секундочку. Ту бисеринку, с которой выходит ниточка, мы пропускаем, а через две следующих проходим иголочкой по направлению кверху. Вот так вот. Дальше набираем 4 белых бисеринки. Вот. И с вот этих семи первую мы не трогаем, а через пять мы проходим иголочкой. Одну последнюю мы тоже не трогаем. Прошли иголочкой. Вот так. Дальше мы набираем три бисеринки золотых. Вот. И проделываем то же самое. А первую бисеринку из семи первую бисеринку из семи белых мы не трогаем, а проходим иголочкой через шесть остальных, выводя иголочку с самой последней бисеринки. Вот так. Дальше мы набираем 4 белых бисеринки. Вот они у нас. Опускаем их к работе. Вот так. И теперь первую мы пропускаем, а через вторую и третью проходим иголочкой по направлению вниз. Вот так. Дальше мы набираем 4 бисеринки белого цвета. И теперь, друзья, смотрите. Первую вот эти с того набора 7, который у нас был, да, первую мы пропускаем, вторую пропускаем, третью пропускаем, четвертую по направлению к себе мы должны пройти иголочку Вот так. Дальше мы набираем три золотых бисеринки. Вот. И, проходим, и проходим иголочкой в среднюю золотую бисеринку, которая в среднюю золотую, которая вот у нас вот тут. После этого мы набираем одну бисеринку золотую. И 2 бисеринки белых. И проходим иголочкой. Смотрите, у нас вот тут вот остается 5 бисеренок. В среднем из тех 5, да, мы проходим иголочкой по направлению к себе. Вот так вот. После чего набираем 4 белых бисеринки. Вот они у меня. И проходим иголочкой. Смотрите, 2 мы отчисляем и в третью по направлению к себе проходим иголочкой вот так теперь проходим иголочкой через две бисеринки с тех которые мы с вами набирали вот так дальше мы снова набираем 4 белых бисеринки вот и проходим иголочкой через последнюю белую, которая перед золотым, по направлению кверху. Вот так вот. Дальше мы набираем две бисеринки белого цвета и одну бисеринку золотую. Вот. И в среднюю с второго набора по три мы проходим иголочкой. Набираем сейчас одну золотую и две белых бисеринки. И теперь смотрите, отсчитываем белых. Одну, вторую, в третью белую. По направлению кверху мы проходим иголочкой. Вот так. Дальше набираем 4 бисеринки белого цвета. И проходим иголочкой вот в эту вот крайнюю самую бисеринку По направлению кверху. Вот так. Дальше набираем снова 4 белых бисеринки. Вот они у нас. Опускаем к работе. Первую пропускаем, а через две следующих проходим иголочкой по направлению вниз. Набираем 4 белых бисеринки. И теперь нам необходимо будет вывести ниточку аж вот сюда, до золотой бисерин. Поэтому две бисеринки отсчитываем, первая, вторая, в третью, четвертую, пятую, шестую и седьмую проходим иголочкой по направлению к себе. Дальше набираем три бисеринки белого цвета проходим иголочкой, смотрите, сейчас нам необходимо вывести иголочку аж вот сюда, мы делаем вот эти вот вторые окошечки, поэтому мы проходим иголочкой через белую ту, которая сразу после золотой первую, через вторую, третью бисеринку, дальше четвертую, пятую и шестую. Ой. Ниточка у меня запуталась немножечко, ничего, мы ее сейчас подправим вот так. Вот. Опс, Ай. совсем что-то запуталась у меня ниточка. Сейчас такое бывает иногда, ничего страшного. Вот, вывели мы ниточку сюда. Теперь мы набираем одну бусину большую золотую и 7 бисеринок. Белого цвета 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. И проходим иголочкой среднюю вот эту вот золотую ну, белую с набора по 3. И проходим иголочкой вверх. После чего мы снова набираем 7 бисеринок белого цвета 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Вот. и проходим иголочкой вот в эту вот бисеринку будьте внимательно одну пропускаем и вторую проходим иголочкой по направлению кверху дальше мы набираем 4 белых бисеринки и проходим иголочкой в вот этот вот уголочек вот Теперь пропускаем ту бисеринку, с которой выходит ниточка, и через следующие две по направлению вниз мы проходим иголочкой. Снова набираем 4 белых бисеринки и проходим иголочкой, как мы это уже делали вот тут, мы сейчас повторяем. То есть смотрите. Но тут мы делали вниз этот уголок, теперь мы делаем его вверх. Да? И дальше пойдет опять, вот мы будем делать вниз. То есть это идут повторения. Смотрите, набрали мы 4 бисеринки проходим иголочкой. Первую с набора по 7 мы пропускаем. Через 5 следующих проходим иголочкой. И последнюю мы тоже пропускаем. Вот так. Дальше мы набираем три золотых бисеринки и проходим иголочкой. Первую мы пропускаем, а через все остальные до самой золотой бусины мы проходим иголочкой вниз. Вот так. Дальше мы набираем 4 белых бисеринки. Раз, два, три, четыре. Вот они у меня. Вот. Пропускаем первую, а через вторую и третью по направлению кверху мы проходим иголочкой. Вот так. Дальше набираем 4 бисеринки белого цвета и проходим иголочкой, отсчитываем 1-2 в третью бисеринку, проходим иголочкой по направлению кверху. Дальше мы набираем 3 бисеринки золотых. Вот. И проходим иголочкой в среднюю вот эту вот золотую, которая у нас в наборе по 3. Дальше мы набираем одну золотую и две бисеринки белых. И проходим иголочкой через среднюю из тех пяти, которые у нас тут остались, по направлению кверху. Вот так вот. Дальше мы набираем 4 бисеринки белого цвета. Вот. И проходим иголочкой через вот эту вот бисеринку белую по направлению также кверху. Теперь пропускаем белую, с которой выходит ниточка, и через третью и четвертую по направлению вниз мы проходим иголочкой. Сейчас набираем 4 бисеринки белого цвета. И проходим иголочкой последнюю белую, которая перед золотыми у нас. Набираем теперь две бисеринки белые и одну бисеринку золотую. И проходим иголочкой в среднюю следующего набора по три золотого цвета. Подтягиваем ниточку. Набираем одну золотую и две бисеринки белых. Проходим иголочкой вот в эту вот бисеринку, беленькую по направлению к себе. Снова набираем 4 бисеринки белого цвета. И проходим иголочкой вот в этот вот уголочек. Вот так. Дальше набираем снова 4 бисеринки белого цвета. Вот. И проходим, подсовываем их к нашей работе пропускаем первую, а через вторую и третью по направлению кверху проходим иголочкой. Вот так. Дальше набираем 4 бисеринки белого цвета. И теперь, друзья мои, нам необходимо вывести ниточку с вот этой вот бисеринки. То есть сейчас мы делаем тот же повтор, который мы делали вот тут, формируя это окошечко. Проходим иголочкой через, смотрите, вот эти, вот две бисеринки отсчитываем, да, и через вторую, третью, четвертую и пятую проходим иголочкой по направлению вверх. Снова набираем три теперь уже бисеринки, да, потому что нам нужно закрыть вот это вот окошечко. Это тоже, что мы делали вот тут. Закрываем это окошечко и нам необходимо вывести ниточку с вот этой вот бисеринки. То есть нам необходимо пройти через первую, вторую, третью, белую, четвертую, пятую и шестую. Вот так. По направлению вверх. Дальше мы набираем одну бисеринку золотую и 7 бисеринок белых. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. 7. И проходим иголочкой в среднюю с этого набора по 3, который у нас был по направлению вниз. И сейчас нам необходимо снова набрать 7 бисеринок белого цвета. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. И проходим иголочкой через вот эту вот висеринку белую. Видите, первую мы пропускаем через вторую по направлению к себе. Смотрите, дорогие друзья. Дальше показывать уже не имеет смысла, потому что дальше идут повторения, те, которые мы делали с вами вот тут. Если вам что-то непонятно, либо же вы не сможете повторить пока еще самостоятельно, тогда вот это вот в этот мастер-класс вы можете с вот этого момента, да, где мы набираем золотую бисеринку сверху и 7 белых, вы можете просмотреть второй, третий раз. Я уверена, что вам будет все понятно и все у вас получится. Дальше продолжайте плести той длины украшение, которое вам необходимо. Если это там браслетик, то да, на ручку, если это колье, то на шею. А вот продолжайте ну, плести до того момента, пока вам не покажется а, ваша длина достаточной, после чего я вам покажу, как правильно пришивать застежечку. Итак, друзья, желаю вам терпения и продолжайте работу. Вот, друзья, доплела я до того момента, когда вот моя длина моего украшения моего, моего колье, уже полностью достаточно. Дальше что я делаю? Берем ниточку, ту, которая у нас вот была с узелковой бисеринки. Набрали ниточку, да? Дальше нам необходимо набрать одну бисеринку белого цвета. Набрали. Точнее, две. Извините, вас. Набрали две на бисеринки белого цвета, после чего берем застежечку и проходим через кольцо застежечки. Какая бы у вас застежечка ни была, не обязательно она должна быть такой, как у меня. Но какая бы она у вас ни была, у нее по-любому есть вот это вот кольцо. Проходим через кольцо еще раз. И теперь, друзья, смотрите: вот у вас на пальчике должна образоваться вот такая вот петелька. Проходим в эту петельку раз. Проходим опять кольцо, проходим в петельку и последний раз проходим в кольцо и проходим в петельку. Теперь наша застежка, она у нас крепко закреплена. Она никуда не денется. Теперь мы проходим иголочкой через первую бисеринку, ту, которую мы набирали до того, как набрать застежку. Теперь нам необходимо Снова набрать белую бисеринку одну уже, и пройти иголочкой, смотреть. Вот эту вот бисеринку, в эти три бисеринки. Все. Наша застежечка крепко закреплена. Она уже никуда от нас не денется. Теперь нам необходимо пройти через бисеринки запутать ниточку и поскольку она у меня нейлоновая, а у вас может быть там капроновая либо еще какая-то, да, если она синтетическая, ее можно прижечь для того, чтобы тут образовался такой маленький кружочек, да, который невозможно будет вытянуть. Вот таким вот образом, смотрите. Запутали мы ниточку, обрезаем, оставляем миллиметров 5-6, не длиннее, потому что если вы обрежете ниточку длиннее, когда вы будете прижигать, вот этот вот краешек почернеет, а нам этого не нужно. Вот так вот, оп, прижгли. Вот тут вот образовался такой маленький кружочек, который почти незаметный. Вот, и, в общем, таким вот образом мы закончили наше украшение. Я надеюсь, друзья, что наш мастер-класс был для вас полезным. Подписывайтесь на мой канал. Выкладывайте фотографии своих работ в наших соцсетях. Ссылка будет под видео. Подписывайтесь на наш канал и до новых встреч в новых видео. Пока-пока!